Ну вот еще один летит. И тоже медленно-медленно. Интересно. Ну, вот так видно, да? Может, так и положено им лететь. А мы все считаем, что они должны быстро двигаться. А я вообще видел застывшие в небе самолеты. Как такое объяснить, не знаю. Нет, конечно, объяснения есть, но они просто невероятные.